Всем привет, дорогие зрители! И это видео Тег Эвер Автор Хай, Который я сама придумала. Здесь 5 вопросов, я знаю, что мало, но довольно-таки, мне кажется, интересные. Первый вопрос называется так. Вам нравятся Эверяшки? Ну, они мне нравятся, но по душе мне, конечно, больше Монстр Хай. Но поскольку это Тег Ever Автор Хай, то Эверяшки мне даже нравятся. Второй вопрос. Ваши любимые персонажи в школе Ever After High? Ну, мои любимые персонажи это... Мои любимые персонажи в школе Монстров? В школе Ever After High? Это сейчас я вам даже покажу их картинки. Ну, и у меня довольно-таки много любимых персонажей в школе Ever After High. Потому что они, ну, они мне нравятся как по характеру, но некоторые даже за внешность. Вот м -м -м, любимые персонажи это Apple White. Я п -п покажу вам в виде куклы. Ну, или можно так. Apple White. Рай Ван Квин. Да, я ее обожаю. Брайер Бьюти. Мэдди или Мэдлин, как ее называют. Мне не сильно нравится. Ну, она немножко обешенная сумасшедшая, что ли можно сказать. Похоже на Пинки Пай из Эвера Хай. Ой, из My Little Pony. Ну, пинки, пай. А я сейчас я вам еще покажу. У меня любимая серия Скот. Потом мне нравится Си Кьюбит. Она перешла в школу Аграфта Хаза, школа монстров. Мне нравится Эшлин Элла. И немножечко Хантер сейчас сейчас ну и все это мои любимые персонажи третий вопрос ваша любимая кукла Ever After High и это Рэйвен Клинг да базовая четвертый вопрос сколько кукол Ever After High на данный момент у вас ноль Эверяшек у меня пятый вопрос последний вы любите Ever After High э -э ну как сказать да они мне ну, я их люблю. Но вы не подумайте, что нравится. И люблю это типа одно и то же. Не нравится это как, можно сказать, как куклы, потому что варяшки. А сами эти... Да, мне не нравится. Но я их люблю. Что ж, на этом все. Я передаю этот тег Лесси Суит. Потом э, передаю девочке Sony Sweet. Э, потом девочке... Свит с канала и Мия Свит, да. А еще также Настя Ангел. Что ж на этом все, подписывайтесь, ставьте лайки, любите Эвера Фтерхай и Monster High. Всем пока!